Вкусно во всем! Фермерский завтрак в немецкой кухне не просто направление. Это конкретный рецепт с конкретной технологией и ингредиентами. Чего еще ждать от германской традиции? Все описано и задокументировано. И начиная с 18 века рецепт по сути не менялся. Единственное, он постепенно стал не только завтраком, но еще и ужином. И хочу сказать, что это очень вкусно. Просто! и очень-очень вкусно. Приготовив однажды, лет 10 назад, этот способ прочно у нас прописался. Составляющие готовки не сложны. Это отварной картофель в кожуре или, как говорят иногда, в мундире. Из обязательных это яйца, лук, сливочное масло, в идеале топленое, бекон или ветчина, а можно и то и другое. Также используем молоко, зелень петрушки и зеленого лука и специи. Соль, черный молотый перец, паприка, мускатный орех и майоран. Хотя, кроме соли, они не обязательны. Я использую бекон и ветчину. Оба ингредиента. Хотя вполне может быть или то, или другое, но тогда лучше с небольшим количеством жира. Бекон нарежем кубиками, ветчину полосками. Сделаем простое блюдо красивым и изысканным, не меняя ингредиентов. Лук почистим и нарежем, но с нюансом. Одну луковицу кубиками, другую полукольцами. В принципе жарить мы будем весь лук. Но опять таки для красоты и эстетики нарежем по разному. И добавлять его будем в разное время. Отваренный картофель очистим от кожуры. Кстати желательно его даже слегка не доварить. То есть варить минут 15-20 в соленой воде и обязательно дать остыть. Лучше, если использовать его на следующий день. Важно также варить в кожуре, иначе крахмал выварится и картофель станет рассыпчатым. А нам необходим не рассыпчатый картофель, чтобы его можно было порезать дольками. Не очень широкими, пол сантиметра где-то шириной или меньше. Если позволяет сорт картошки, не рассыпаясь. Яйца взобьем в плошку, глубокую тарелку. Добавим молоко и взобьем слегка. Кстати, молоко в этом рецепте иногда не используют. Хотя по утверждениям в немецкой классике оно присутствовало обязательно. И сюда же добавим черный молотый перец и мускатный орех. А также пару тройку щепоток соли. Перемешаем и отставим в сторону. Начнем готовку. С обжарки бекона, заодно и вытапливание из него жира. На сухой сковороде огонь чуть выше минимального. Ароматный процесс. Жирный с прожилками мяса бекон, подкопченный. Это можно сказать очень и очень желательно. Пока вытапливается жир, кусочки покрываются аппетитной красной корочкой. Есть корочка, добавляем лук. Тот, что нарезан кубиками. Жарим минуты 2-3 на том же огне до появления золотистости лука. По сути делаем кремовый лук, когда и корочка появилась и сочность внутри еще осталась. Убираем бекон с луком. А теперь добавляем другой лук, но уже с ветчиной. Тот, который нарезанный полукольцем. Если у вас только бекон, этот этап можно конечно пропустить. Но ветчину и этот лук мы добавим в другое время. Они будут служить и как украшение и как усиление вкуса. 2-3 минуты на том же огне будет достаточно. Убрали со сковороды и добавляем сливочное масло. На нем картофель, который идет в ход, именно отварной, создаст вкус, из-за которого вы теперь вареную картошку будете всегда жарить только на топленом масле. Огонь не меняем, чуть выше минимального. Высыпав картофель, какое-то время не переворачиваем. Надо дать ему схватиться корочкой. Не важно, что он у вас правильно сварен, то есть чуть не доварен, он все равно хрупкий. Через пару минут переворачиваем аккуратно и так будем жарить минут 10 в итоге. Получив в этом самом итоге жаркие картофеля, поджаристую аппетитную ароматную корочку. Далее все будет довольно быстро. Добавляем бекон с луком, майоран с паприкой. Пару минут жарим, аккуратно помешивая, для раскрытия запаха специй. Затем, внимание, обязательно выключаем огонь. Если у вас чугунная сковорода, даже еще секунд 30 даем времени. И только тогда выливаем яйца. Помешиваем их, перемешивая с картофелем и беконом. В этот момент яйца начнут сворачиваться, но не превращаться в омлет и становиться кремовыми, оставаясь при этом сочными такой яичный соус из слегка свернувшегося яйца. По консистенции как густая сметана. И в конце добавляем лук полукольцами и с ветчиной. Перемешали и сразу подавать, посыпав зеленью. Примечательно, но это блюдо прекрасно и с пивом вечером, и со стаканом молока утром. Запах картофеля, обжаренного в сливочном масле, плюс аромат бекона и легкие ноты специй не оставят равнодушным никого. Аромат домашнего уюта. Иногда добавляют еще грибы и даже соленья. Но основа неизменна. Сытно, но не чересчур. Несложно. При этом получаете домашний хит, который нравится и детям, и приводит в восторг взрослых. Гутн аппетит! Или приятного аппетита! А мы ждем вас на канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!